Всем привет на моем канале. Тема расклада: стучит, гремит, двери открывает. Хочу такой сделать недолгий экспресс-расклад, но перед тем посмотреть вашу характеристику. Снимаю колоду от себя к вам. Смотреть будем на колоде Ленорман. Ваше прошлое, настоящее, будущее. Какая девушка пришла к нам на расклад? Так, девушка пришла очень такая дама состоятельная, по десятке кубков. Человек очень красивый, в красивых одеждах. Человек, который знает себе цену. В работе вы тоже специалист своего дела. Вы звезда, вы проходите по старшим арканам. Тут очень сильная личность. Тут не серая мышь, нет. По карте колесницы, которая постоянно в движении, которая всего ищет, всего добивается, стремительный человек. По карте звезда, который постоянно вы к чему-то постоянно совершенствуетесь. Ну, такие арканы очень это самое. Ну, еще такая информация: за вами кто-то подсматривает, вот за вами наблюдают мужчины, вот как на звезду, вы какая-то недоступная. Вот такая, знаете, Венера, Афродита, дано вам от высших сил обладать таким поясом. Так вот вас показывают. Так, стучит, гремит. Так, если вы себя опознали в этой характеристике, то расклад ваш. Смотрим, что стучит. Что стучит. Ага, нам опять дают информацию. Смотрите, расклад точно для вас. Что вы за кем-то или кто-то за вами постоянно ведет какое-то наблюдение. Вот вы вот в недавнем времени вы выходите стучит, вы выходите с каких-то отшельников. Вы какое-то время, ну, может, и не сама находились, но в душе какой-то, вам казалось, что вы одиноки. Скорее всего, что так оно у вас и было. Вот с отшельников карта переворачивается, вы выходите. Вы уже всю кармическую отработку прошли. Работы над ошибками сделаны. Вот так вот вам стучит. Все. У вас начинает. Да, опять карта подтверждает что-то новое. Новый какой-то император. Вы маг. Какой-то новый шаг у вас. Может, человек с прошлого вот как-то уйдет или уходит. Ну, вы вступаете во что-то новое, нам показывают. Причем какая-то ситуация будет для вас, что вы вот каким-то прям магическим образом все будет складываться. Так, хорошо, стучит, гремит. Это тоже, но как-то ближе. Это уже прям к двери как-то рвется. Так, что гремит? Гремит. Ну, такая вот идет информация. Ключ вам, да, двери открыты. Ну, у вас гремит какая-то борьба. Вы или за что-то, или за кого-то будете бороться. Какая-то неприятность, но у вас ключ. Вы победитель. Какая-то будет ситуация, над которой вы одержите победу. Вот идет эта информация в двух картах. Вы сможете мечом каких-то обидчиков отсекти, змей отрубить, крысу брать. Вот что-то, кто-то вас разозлит, что вы всех поставите на свое место. Это гремит. Говорю правду, читаю правду, что если карты показывают, значит эта информация вам нужна. Так, что еще гремит? Что еще гремит? Смотрите, императрица убирает змей, те же самые карты. Будет ситуация, даже вы не знаете, к чему-то подведет, что вы уже все скажете. Пошли вон с моей жизни. Ну, у каждого свое проиграется. А вам надо это сделать. У вас возможности императрицы. Вот эти вот крысы, которые змеи возле вас крутятся, у каждого они свои. То есть каждый понимает, о чем я говорю.
Они вам просто какую-то возможность. Третья карта, мы по древу жизни смотрим. На императрицу. Они вам закрывают. Вам надо от них освободиться. И вы их уберете. Карта показывает, что вы их уберете. И вот тогда вам дают ключ. Вам дают ключ и восьмерка пентаклей. И урожайная коса. Вы будете собирать очень хороший урожай. У вас наконец-то какая-то приходит светлая полоса. Но это идет, наверное, как и совет карт. Убирайте каких-то таких подруг, которые в глаза одно, за глаза другое. Но у каждого свое. Может, это не подруг, друзей там. Ну, показано, что вы понимаете, о ком я сейчас говорю. Ну, вы, наверное, должны были эту информацию еще услышать. Стучит, гремит. На пороге стоит. Вот уже входит. Что входит? Что уже вот-вот входит. Новое начало, сила дана. 3 старших аркана. В работе по тройке пентаклей входит работа стабильная. На работе будет в финансовом плане все хорошо. Вы что-то для себя повешенное там, вы обдумаете какие-то мысли. Это будут верные мысли по повешенному. Вы все взвесите за и против. И выходите в силу. И идете во что-то новое. Абсолютно новое. А ну давайте вот одной карты. Что новое? Какое новое? Опять дорога. 8 кубков. Новое там, где вам действительно будет хорошо. По 8 кубков. Вот как-то вам будет в кайф, понимаете? Хотела одной карте. И рыцарь пентаклей. Хотела одну, достала 2. 2, вернее, так. У порога стоит совет карт. Просто хочется что-то дополнить вам. Ну, совет уже дали. Пересмотрите свой круг общения. Он зависит. Иногда надо что-то убрать ненужное, чтобы впустить в свою жизнь что-то нужное. Вот вам дают такой совет. Вот, чтобы потом эту нишу заполнить чем-то хорошим. Что еще? Да. И после трансформации вы выходите опять старшие арканы, влюбленные в что-то новое, в других энергиях, вообще в таких энергиях, молодых энергиях. Понимаете, что хочется жить, хочется расцветать, но вам надо пройти эту трансформацию. Было. Так она у вас написана по судьбе. Правильно я понимаю? Да. Чтобы потом взять этот улов. Выигрыш. Не тяните, девушки. Вот уберите. Я вам просто даю совет от себя, сама знаю. Тянешь, да вот неудобно, да неловко, а не так поймут. Главное, чтобы вам было хорошо. И все начинает меняться. Вот расчищайте, знаете, как вот тут кусты или деревья, чтобы что-то новое зародилось. Вот как у природы. Мы тоже часть природы. Так же и у нас. Сорняки нужно убирать. И это делать нужно вовремя. Думайте просто о себе, а не о ком-то. Потому что о вас никто не будет думать. Вы у себя одна. Думайте о себе. Так, но колоды туз кубков. Мир, голубки, пара, любовь. Стремительно. Уберите эти сорняки со своей жизни. У каждого они свои. Ну вот такой вот был расклад. Я вам желаю всего самого хорошего, чтобы все у вас самое лучшее проигралось. Ну, подписывайтесь, чтобы не терять связь. Всем до свидания. Пока-пока.